предприниматель, беря в банке кредит, определяет, что у него сумма его залога должна быть, ну, условно, миллион. У него есть полмиллиона, но его бизнес перспективный. Когда э, э, специалист просчитал, что бизнес перспективный, и на выходе у него будет действительно хорошие показатели, государство готово вложить эти полмиллиона да, банку, как бы под гарантию. Да. И в ходе выполнения его процесса предприниматель оплачивает положенные кредиты банку. Банк, получая свои проценты, как бы не трогает средства гарантийного фонда. Но в случае, если случится так, что у предпринимателя проблемы, тогда, тогда банк, этот гарантий, гарантийный банк готов вступать в отношения с банком, с этим с банком с банком для того чтобы уладить эти отношения но он продолжает нянчить, как говорится предпринимателя помогает ему на всем этапе до получения этой прибыли и затем он восстанавливает эти средства эти средства опять в этот гарантийный фонд На Донеччині створення гарантійних фондів не практикується. Проте в інших областях вони наявні, адже здійснювати пільгове кредитування можна і на регіональному рівні, в рамках відповідної програми та за рахунок фінансових вливань зі скарбниці області. Така програма у нас є, проте через брак коштів сьогодні вона фактично не працює. некоторые области имеют фонды достаточно крупные обороты, там 5-10 миллионов, Тайвана, Франковская, Запорожская, знаю, да, другие области, да. А вот что касается Донецкой области, то как-то не сложилось, не сложилось то, что фонды, фонды, наш фонд не стал тем фондом, через который бы которые бы вкладывали, который был инструментом для выдачи финансовой, финансовой помощи. К сожалению, сегодняшняя программа поддержки правительства просто пустая. То есть она практически никакие мероприятия не профинансированы. Мы участвовали в ее составлении и, и как бы просили сегодня у власти около двух миллионов. Из них миллион нужно было направить на Фінансовий подір, мікакредітування, відшкодування відсотків і Это для стартапов. К сожалению, на всі наше підрозділення були піддержані. Дивно, що 2 мільйони гривень, які мали піти на пільгове кредитування підприємців, виявилися для бюджету таким непосильним внеском. Адже, як показують дослідження, саме малий та середній бізнес Донеччини щорічно приносить до української казни 25 мільярдів гривень. Незважаючи на те, що сьогодні у регіоні більше розвивається великий бізнес, кількість зайнятих у малому підприємництві чимала. 170 тисяч фізичних осіб та близько 50 фірм. Проблема у тому, що сьогодні ця амбітна категорія через брак доступних довгих кредитів опинилася на задвірках. Ми вважаємо, що дожен би новий закон. его нужно лоббировать. Это закон о поддержке, о кредитной поддержке малого и среднего предпринимательства, которая точно так же, как в Европе, так же, как в России, должна определить создание системы вот этих фондов, фондов государственных. Это могут быть гарантийные фонды, фонды отзычки и разные. То есть только такая система, причем мы должны определить, как мы их формируем. Мы их формируем часть государственных средств, часть за счет бюджета государственного, часть за счет местных бюджетов. И э, эти фонды, конечно, будут впоследствии хозрасчетные единицы, единицы. Да, их уже не нужно подпитывать, но создавая их, конечно, должно государство. А дальше работает принцип, они могут быть неприбыльными, они могут быть прибыльными. Это как удобно будет. И э, создавая такие фонды, государство, если вливает эти инвестиции однажды, то мы э, резко как бы решим проблему. Э, Во-первых, снижим ставку, о чем мы много говорим, да. А во-вторых, мы сможем давать развитие. Віті, вот тому бізнесу, який собственно говоря, і будуть являться поповненням істочника ВВП. сьогодні. Поки що частка малого та середнього бізнесу у валовому продукті становить близько 10-15 відсотків. Тоді як у Європі цей сектор займає усі 80. Аби досягнути цих показників, необхідно впроваджувати національну програму, в рамках якої підприємці могли б скористатися пільговим кредитуванням. До того ж, без цього нововведення наш малий бізнес так і залишиться на рівні торгівлі та послуг. Саме в цьому амплуа сьогодні працюють більшість підприємців Донеччини. Кредитних грошей потребує і наша держава. Сьогодні вона в боргах, наче в шовках. Більше того, позика уряду зростає. Це стосується як зовнішнього кредиту, так і внутрішнього, суми яких майже однакові. Якщо виражатися в гривнах, то наш совокупний долг приближається до 400 мільярдів гривень. Тобто пол трильйона гривень. в гривнах, если. Если мы будем говорить о исчислении в долларовом, как принято всегда внешние долги оценивать, то у нас внешний долг значит, составляет на сегодня в пределах 25 миллиардов долларов США. Причем 2013 год и 2014 год это два года самых больших наших выплат по возврату долга э, международному валютному фонду. Для нас очень важно, насколько долг внешний и внутренний, как они соотносятся с баловым продуктом годовым. Мы э, находимся в пределах, значит, э, 38% относительно э, значит, валового продукта, то есть даже не 40, считается такая есть черта, это именно 40%, за которую, так сказать, переваливает, если государство, то у нее начинаются уже э, риски э, за, займовые. Значит, мы вроде бы, так сказать, чуть-чуть приблизились, но при этом нужно учесть, что у нас падает валовый продукт, он не растет. Зокрема, це пов'язано з тим, що сьогодні на зовнішньому та внутрішньому ринках суттєво знизився попит на нашу традиційну експортну продукцію а запропонувати гідну альтернативу ми поки що не готові. Сіживається. Допустим, металлургия, то нет спроса на кокс, у, кокса, у косовиков нет спроса на уголь, свер... сворачивается угольная промышленность, дальше металлургия связана, допустим, с производством огнеупоров, добыча глины, вот сразу по цепочке технологической все свернули свое производство, и в это время мы не успеваем развернуть то, что хотели, судостроение, авиастроение, значит, автомобилестроение, никак у нас вот не получается вот это, и... У нас разбалансирован внутренний рынок. Ведь раньше мы поставляли металла за рубеж. Менее 10% от всего производства металла. А остальной металл поглощался нашей же внутренней промышленностью, машиностроением прежде всего. Ще одна важлива тенденція, що характеризує критичний стан нашої економіки та безпосередньо стосується кредитної платоспроможності, це перевага імпорту над експортом. Ми значно більше купуємо ніж продаємо. Тож грошей не вистачає. У нас все время з 2007 року росте отрицательна сальда зовнішньої торгівлі. Тобто, ще до початку кризису, коли у нас успішна робота. промышленность, металлургия, когда мы имели серьезные запасы и заделы, казалось бы, мы все равно имели отрицательное сальдо внешней торговли, и тенденция эта не просто сохранилась, а разрыв все время растет между экспортом и импортом, в сторону превышения импорта над экспортом. И сегодня он достигает уже 13 миллиардов в год разница между экспортом и импортом. Вот это Очень важлива негативна тенденція, поскольку ми не зарабатываємо денег на то, щоб возвращать успішно кредити, які ми взяли. Цього року Україна повинна сплатити рекордну суму за зовнішніми позиками понад 5,5 мільярдів доларів. Здебільшого позичені міжнародні гроші йдуть на покриття бюджетних витрат, а мали б спрямовуватися на розвиток економіки. когда мы делаем займы под бюджеты, мы называем такой кредит проедаемый кредит. Вот, к сожалению, относительно нашего внешнего долга, это именно такая характеристика в большей степени подходит. Проедаемые кредиты, они противоречат нормальному и естественному развитию экономики страны. В не найкращому стані сьогодні перебуває бюджетна статистика. Дефіцит держбюджету сягнув 22,5 мільярдів гривень. З урахуванням негативної динаміки ВВП підсумкова нестача може перевищити минулорічний рекорд з сумою у понад 53 мільярдів гривень. У нас бюджет на момент утвердження діляється дефіцитним. То тобто, що це означає? Розписані всі позиції в бюджеті не обеспечуються. доходами в государственную казну. Но самое плохое то, что мы с помощью доходной части бюджета, который зависит от валового продукта, а он падает, мы не комплектуем бюджет, а расписываем в нем все и хотим, чтобы у нас были и школы, и больницы, и дороги. Зовнішня позика не может стать официальной стратегией выживания будь-якої страны. В каком направлении двигаться, чтобы покращити стан экономики, знают экономисты. Займы кредита не под латание дыр бюджета, а на развитие какое-то и радикальное изменение избалансирования внутреннего рынка потребления, в том числе и на ранее экспортируемые виды продукции, как, например, металл, минеральные удобрения, за счет обретение новых ниш, допустим, для новых видов экспорта, как агропромышленный комплекс и подобные услуги туристические. Это сможет нам помочь и возрождение у тех отраслей, которые я перечислял, а, а авиапром, судостроение, выйти из этого положения. Економісти зазначають, якщо є дефіцит держбюджету і в цей час необхідно виплачувати зовнішній борг, а саме така ситуація спостерігається сьогодні, постраждати можуть звичайні громадяни разом з власною зарплатнею. До того ж, сьогодні представники влади працюють над новим меморандумом про співробітництво з Міжнародним валютним фондом, адже держава потребує майже 15,5 мільярдів доларів. Основна вимога іноземного кредитора залишається незмінною. Це підвищення цін на газ для населення, що допоможе зменшити дефіцит держбюджету. Спочатку кредитні гроші здаються порятунком, але згодом вони можуть загнати у паску. Це стосується усіх позичальників від держави до порисічних громадян. Щодо останніх то економісти радять більш обережніше ставитися до довгострокових кредитів, аби потім не вгратися гратися із банком ухованки.